Вышита Украина. Старт в Ивано-Франковске. Сегодня примерить украинские национальные костюмы могли все желающие. Быстро и бесплатно, даже не раздеваясь. За подставными лицами наблюдали прикарпатский корреспондент событий. Желающих сфотографироваться в национальной одежде было немало. Вместо фотографов известные ивано-франковцы. Среди них спортсмен Роман Миростюк. Роман Веростюк. Дома у Оксаны только одна вышиванка. Теперь собственное портфолио в национальных костюмах. Дуже гарно, дуже приємно таке бачити. Це дуже рідко побачиш і немає змоги аж таких різних костюмах сфотографувати. 17 двухметровых баннеров с национальными костюмами 19-20 веков разных этнографических регионов сегодня примеряли сотни ивано франковцев Так организаторы акции планируют объединить Украину. Мы багато э, входили в установ в різних регіонах України і э, Не було жодного, е, жодного міста. Е, жодного місця, де б було зібрані всі зображення всіх строїв, всіх однографічних груп. Рядом з банерами працюють пластуни і спали кавірьок. Ділою цілої врата. Це пластова традиція. Ми зараз вяжемо маленьку конструкцію брами, яка переважно стоїть нас на пластових таборах. Вона символізує такий вхід в табір. на ней тут сверху сидят и просто посрегают, что никто не на табер. Популяризировать украинский костюмы организаторы просят самих участников акции, разместив свои фото в социальных сетях. Национальные одежды двух столетий планируют показать всей Украине. Наталья Фармус, Тарас Иванкев, события Ивано-Франковск. Готовность.